22 июля 2025 года. За окном в Башкортостане 9 часов утра, а на экранах ваших устройств очередной выпуск «Аспектов Республики» на канале «Аспекты Башкортостан». И мы абсолютно убеждены в том, что вы с нами в любом случае, несмотря на все проблемы и злоключение или злонамерение нашего государства, которое хочет оградить всех нормальных здравомыслящих людей от альтернативной информации. Здравствуйте, и с вами здесь Евгений Коноплин и Руслан Валиев. Доброе утро, дорогие друзья. Чат открыт вашему не только вниманию, но и активному участию, как всегда, дорогие друзья. Пишите свои сообщения, мысли. Задавайте вопросы, спорьте не только между собой, но и с нами. Это все то, что делает нашу программу более насыщенной и, в конце концов, более захватывающей. Ну, если можно так выразиться в отношении нашей скромной программы. Так или иначе, у нас канал преодолел буквально накануне новую отметку – 70 тысяч подписчиков. Долго мы шли к этой отметке, имея в виду к преодолению вот очередного такого психологического рубежа. Но, несмотря на, опять-таки, вышеозвученные сложности, мы двигаемся вперед. И это благодаря вам, дорогие наши зрители. Поэтому новых наших подписчиков отдельно и горячо приветствую. Здесь все очень своеобразно, может быть, не очень динамично, как к этому вы привыкли часто в YouTube. Но есть у нас, может быть, своя все-таки фишка, определенная такая ламповость. И, знаете ли, добрые отношения друг к другу. Максимально стараемся все-таки поддерживать его, несмотря на сложности. Здравствуйте, пишут нам. Бар собой, Азат, Стобавовна, и я выше тоже написал. В общем, все вроде работает. Давайте для затравочки посмотрим на новости в стране и в мире по итогам понедельника. Ну, а за это время можно будет уже поднастроиться к другим нашим темам, а у нас есть что обсудить. Итак, президент Украины Владимир Зеленский заявил, что третий раунд переговоров между Россией и Украиной пройдет в Стамбуле в среду 23 июля. Кремль эту информацию не комментировал. Зеленский также раскрыл повестку переговоров. По его словам, речь пойдет о возвращении пленных и детей, которые были похищены Россией, а также о подготовке встречи лидеров. Венгрия и Сербия обсуждают строительство нового трубопровода для поставок российской нефти. Его могут запустить уже в 2027 году, рассказали в МИДе Венгрии. Соглашение о строительстве Будапешт и Белград заключили еще в 2022 году. Венгрия получает нефть из России по отдельной ветке нефтепровода «Дружба». На эти поставки не распространяются ограничения потолка цен «Большой семерки» и эмбарго. Евросоюз отложил на полгода запрет на импорт нефтепродуктов из российской нефти, пишет Bloomberg. Новый пакет мер, направленный на ограничение поставок топлива, вступит в силу только 21 января. Аналитики агентства считают, что такая отсрочка даст рынку дизельного топлива некоторую передышку. В Забайкалье мать одного из подростков, задержанных по делу о поджоге леса, заявила, что ее сына пытали. Об этом, со слов женщины, рассказала журналистка Наталья Селиванова. По ее словам, после задержания силовики увезли подростков в лес и далее угрожали, издевались, подключали провода к гениталиям и били током. Подростка задержали 17 июля вместе с другом. Оба ранее помогали волонтерам тушить пожары в Атамановке. Работу производителя антисептиков Мирамистин и Аккомистин заблокировали на всей территории России из-за наложенных судом ограничений. Речь идет о блокировке работы 164 медицинских представителей. Как пишет РБК со ссылкой на адвоката компании «Инфомед» Рубена Маркаряна, разбирательство связано с мошенничеством при покупке акций предприятия. Процесс по делу о теракте в концертном зале Крокус Сити Холл начинается 4 августа. Заседание состоится в здании Мосгорсуда. Рассмотрение по существу пройдет в открытом режиме. В слушаниях будут участвовать коллегия из 3 судей. Потерпевшими по делу признаны более 2000 человек. Из них в судебном процессе примут участие около 150. Теракт в подмосковном Крокус-Сити-Холле произошел 22 марта прошлого года. В результате нападения террористов погибли 149 человек.
И дирижер Валерий Гергиев объявил, что ничего не знает об отмене своего концерта в Италии. «У меня нет такой информации», – сказал он в интервью ТАСС. Об отмене выступления сообщило итальянское национальное информагентство «АНСА». В публикации уточняется, что причиной стали споры вокруг мероприятия и возможные протесты против него. Концерт был отменен на фоне публичной общественной кампании Фонда борьбы с коррупцией против организации в Европе концерта дирижера, известного поддержкой Кремля, войны и Путина лично. Это были новости по итогам 21 июля. Я не услышал, фонда борьбы с коррупцией или с концертами? Я не расслышал, как будто бы. Так, на фоне публично-общественной кампании Фонда борьбы Руслан, с я коррупцией. шучу, на самом деле, просто когда было заявление некой Марии Певчих о том, что вот мы победили, вот, и ФБК, собственно, отменила Георгиева, ну, вот, у меня смущение какое-то, потому что все-таки ждешь, может быть, пора бы уже им как-то объяснить нам, что ничего ждать не нужно, по крайней мере сейчас, и вот те маленькие какие-то победы в виде небольших митингов на, там, не знаю, 30 человек, ради которых, собственно, отменяют какой-то концерт, это и есть то, чему нужно радоваться, ликовать и говорить, мы еще живы, мы еще из себя что-то представляем. Вот я как-то не могу. И я зашел в Твиттер, собственно, увидел там этот пост от Марии и увидел комментарий. Естественно, там Примерно такое же, да? Ну, конечно. Там матом и более прямо все было объяснено. Единственное, я не понимаю, где бот, где не бот, где там что, куда, но тем не менее. Вот. Я думаю, что общественная оценка, она такая, ну, сомнительная, конечно. Ну, в общем, понятно, да. Ну, как бы не обращать внимания, наверное, нельзя. Ну, да, называть это какими-то громкими победами тоже слишком самонадеянно, я бы сказал. Может, приучили, что все, что связано с фамилией Навальный, обычно как-то все серьезно выглядело, конечно. А сейчас, когда ты о них не слышишь несколько месяцев, и потом слышишь о том, как они победили какого-то старика, который приехал концерт давать, ну да. Тут вот ты же поделился вчера новостью про проблемы с ливнем, и действительно я удивился. Анна Нетребко, ну, она не такая одиозная, как Валерий Гергиев, но все-таки представительница российской, скажем так, культуры. И должна была вроде как выступить тут в Берлине, но, правда, дождь помешал. Вот тоже история. А где здесь ФБК со своей активностью? Они, по-моему, должны в этом смысле ее тоже отменять активно. Может, конечно, я не в курсе, тут я не могу никого винить заранее, не проверял, не в курсе. Ну ладно. Вижу, у нас в чате есть люди, и даже уже споры какие-то разгораются. Ну, что ж, это нормально. Спорить можно. Тем более, что у нас сегодня есть и новости, противоречивые в том числе. Начнем с простых. По крайней мере, у меня тут в плане стоят относительно проходные информации в начале. Если это важно вот для уфимцев, да и, в общем-то, жителей Башкортостана, то на проект продолжения набережной Белой в Уфе выделили 13 миллионов рублей. Не 13 миллиардов, почти столько было потрачено на строительство нынешней набережной, причем давно при Рустеме Хамитове, а всего 13 миллионов – это на проектирование. Речь идет, значит, о новой дороге в продолжение улицы Набережной до улицы Благоварской в Нижегородке. Ну, то есть сейчас заканчивается вся эта история между памятником Салавату Юлаеву и мостом железнодорожным, а дальше теперь она будет идти, получается, вдоль реки. Вот. И согласно условиям договора, проект должен быть подготовлен и сдан заказчику до конца июня 2026 года. Работы оплачиваются из городского бюджета. Само строительство запланировано на 27-29 года. Длина 2 километра 200 метров. Маршрут в том числе будет через железную дорогу и лес на берегу реки Белой Агидели. В общем, тут пока понятно это все виртуально, но все может случиться в относительно скором будущем.
Ну, как минимум, продолжение это все прекрасно, а то, что там все развалилось очень быстро, так скажем, ну, по крайней мере, видок был страшнейший спустя какое-то время, когда и вот это вот для бега дорожка, она как-то посыпалась, и, в принципе, там внешний вид оставлял желать лучшего. То есть, ну, может, вместо того, чтобы продолжать, мы вот это вот приведем в порядок. Да, довести до ума. То есть вид, во-первых, во-вторых, в принципе, востребованность. Кто-то скажет, вы ничего не знаете, там вот самоварные вечеринки проводятся уже раз там сколько в месяц и прочие мероприятия. Ну вот, наверное, надо больше их. Опять же, жалобы я не пристаю видеть в соцсетях от уфимцев, которые прямо сейчас в Уфе, и они до сих пор считают набережную невостребованным местом. Потому что добраться как минимум туда все так же очень сложно, если у тебя нет автомобиля и нет достаточного времени, чтобы туда добираться. Именно так. Собственно, такой пас в сторону. Это новость пруфов о том, что капитальный ремонт школ в республике завершат до 15 августа, по крайней мере, так обещает, видимо, Кильсенбаев на оперативном совещании. Да, все верно. Вот. Средняя готовность школ достигла 84%. Вот. Однако, например, обеспокоенность вызывает ход ремонта в школе имени Хакима Геляжева в селе Канлы-Туркиева Буздякского района, где готовность, например, составляет около 60%. Так, и, собственно, естественно, как же иначе, у нас пруфы нашли какой-то источник, естественно, анонимный, я так понимаю, в правительстве, который подтверждал, что деньги закончились на парках и колоннадах, и из-за отсутствия финансирования и возникает, собственно, несвоевременная сдача школ. Вот. И, собственно, наши власти, они бюджет растратили на картинку, но не на самих людей. Вот такая вот совсем не ангажированная новость. Ну, знаешь, 15 августа все-таки это до начала учебного года. Вопрос, конечно, есть, а насколько много этих школ ремонтируется. И, кстати, появились ли везде туалеты теплые? Мне вот интересно. Ради Хабиров еще в 2019 году, когда пришел, сказал, что это невозможно, пережиток прошлого в любом селе, в любой сельской школе, то есть должен быть уютный теплый туалет. Вот. Но их не появилось, например, в известных мне школах до 2022 года. За прошедшие 2 года изменилось ли что-то? Как-нибудь проверим по возможности. Так, дальше двигаемся и, соответственно, смотрим. У нас тут небольшой, я не знаю, скандал, не скандал, связанный с постояльцами дома престарелых произошел. Мы вчера упоминали эту историю вкратце. И вот тут ожидаемая реакция людей, причастных ко всему этому безобразию. Руководство пансионата отрицает издевательства над подопечными. Об этом сообщила министр семьи, труда и соцзащиты Ленара Иванова. Я сразу позвонила начальнику отдела развития негосударственного сектора Минтруда, поскольку он общается со всеми предпринимателями, кто работает на этом рынке. Он проинформировал, что информация, выложенная в сети, по крайней мере фото, не соответствует действительности. Руководитель пансионата якобы готовит материалы для обращения в органы для защиты чести и достоинства предпринимателя. Насколько мне известно, его заявление в МВД принято. Вот так вот они, значит, отмазываются. Все как у нас заведено. Иной раз ты идешь на защиту, вот мы, как СМИ, идем на защиту, казалось бы, ущемленных сторон, а эти стороны начинают объявлять, что нет, нас никто не обижает, пожалуйста, не защищайте нас, иначе мы выдадим иск против вас о защите чести и достоинства. Это вот примерно про это. В общем, почему-то не верится, мягко говоря, вот в данном случае в позицию, которая говорит, что мы здесь ни при чем, отстаньте от нас. Опять же, не буду повторяться с точки зрения выводов. По-моему, вчера мы эту тему с вами подробно обсудили. В общем, отношение к старикам и больным – это очень важный индикатор состояния здоровья общества. Ну, как будто бы признавать вину – это вообще не в их
не в их характере. И, собственно, ну, и признал вину, значит, виновен. Есть такое ощущение. Поэтому нет. Тут, конечно, заднюю давать никто не будет. А, собственно, так как меня вчера не было, обсуждал ли ты новость про Татарстан и реформы родного языка? Да, ты знаешь, мы об этом сказали вкратце, но на самом деле тема заслуживает того, чтобы о ней говорить больше, с подробностями. Вчера у меня не было ни фамилии, там ничего. Я сказал, что в Татарстане молодцы, реагируют, Башкортостан помалкивает. Вот. В общем-то, за минувшие сутки, как я понял, ничего в этом смысле не изменилось. Не, ну, в общем-то, нет. Я просто удивился, что на самом деле одной из СМИ, которая вообще обратила на это внимание, было «Эхо». Вот. Одно из немногих. И даже наши пруфы никто ничего не написал. Хотя вот... Нежелательная организация, да. Я напомню, с некоторых пор, так? Угу. Ну, да, есть такое. Тем не менее, у них тут такая достаточно большая статья была. Но, собственно, если обсуждал, то можем тогда пока... Ну, слушай, почему? Там как раз подробности, о которых не было вчера, по крайней мере, у меня деталей. Вот, друзья, если вдруг не поняли, не помните, то речь о том, что Министерство, значит, просвещения, теперь это так называется, России готовит переименование родных языков и сокращение часов их изучения. Теперь это должно называться языками народов РФ. Ну, то есть, если, например, татарский изучается в школе Татарстана, то это будет называться не родным языком, а язык народа РФ. Не всего народа, а как бы одного из народов, вы понимаете. Башкирский, соответственно, то же самое, язык какого-то народа РФ. И вот в Татарстане единым фронтом власти против этого как-то выступили. И даже прям готовы уже и документы слать, и протесты писать в Москву. Ну, в общем, шевелятся они против того, чтобы лишать их родного языка. А ведь если мы сказали А, мы должны сказать Б. Если родным языком прекращает быть татарский, то его замещает другой язык и становится родным. По крайней мере, в терминологии. Но сегодня это терминология, а завтра это уже реальность нашей повседневной жизни. И вот Башкортостан вообще молчит. Я лично не видел никаких на этот счет замечаний, даже от относительно независимых каких-то общественников. Ну, у нас такие есть, там, условная Зухра Буракаева. Да, она сейчас при власти и обласкана ею, но она иногда может себе позволить критически высказаться по поводу чего-нибудь. Тут вроде не про войну, не про принципиальные вопросы, поэтому вполне себе могли бы хотя бы дискутировать на эту тему. Типа, а мы за, а мы там не очень за. Просто воды в рот набрали и уткнулись головой в песок. Мне это, в общем-то, странно. Это даже в некотором роде обидно. Еще недавно эти люди были, ну, в общем-то, примером для подражания. Когда мы на Эхе работали, они смело шли и спорили между собой, с властью, с Кремлем. И, в общем, как-то это было любопытно. Знаете, в конце концов, лично я очень многое тогда узнал благодаря деятельности этих людей. Ну, а сейчас где они все? Ну, так, в общем, добавлю только... как минимум выглядит в том, что, во-первых, да, название поменялось, во-вторых, в Татарстане недовольны вполне справедливо тем, что данное преподавание, собственно, этого языка народа РФ, так скажем, сокращено с 2 часов до 1. Вот. И есть цитата депутата некого Ильшата Аминова в том, что, честно говоря, и 2 часов-то мало. Что мы можем за 1 час в неделю? Какой родной язык? Складывается непонятная тенденция в федеральных органах власти принимать подобные судьбоносные законы, не советуясь с регионами. Опасная тенденция. Вот. Ну, естественно, у нас тут... Повергли также критики некую Елену Ямпольскую, которая встала на защиту изменений, которая сказала, что разжигается все это искусственно, что это все у нас враги СВО 100 пудов, да? Вот. Но, кстати, я помню, когда в школе у нас был родной язык, то это, конечно, как небольшая шизофрения выглядело, потому что часть детей шли на русский язык, часть на
часть на башкирский. И, на кой хрен мне еще какие-то часы русского языка? То есть у нас русский язык и так с утра до ночи, а тут у тебя еще один русский язык, у которого отдельная домашка, и как бы ты учишь русский с русским в русском. Как бы это, конечно, все так забавно выглядело. Это еще при тебе так было, значит, а не только при нынешних детях, понятно? Да уж. Тут добавить особо нечего, конечно. Вот «Ведомости» наш постоянный зритель пишет: вопрос уничтожения родных языков коренных народов показал, что национальные активисты – это пророки, которые видят прекрасно, куда движется режим. А либералы оказались просто фантазерами. Кто бы кем ни оказался, в общем, все понятно, что так или иначе есть у нас, скажем так, особенности у людей в целом. Мы ошибаемся, любой из нас ошибается. И когда определенная часть политического спектра ведет себя наивно, может быть, да, и при этом еще и предвзято в некотором роде к отдельным другим представителям оппозиции, это можно объяснить в том числе и недальновидностью, и другими причинами. Иногда люди меняются, ошибаются. В общем, я бы так изначально разделение бы не проводил жесткое и окончательное. Вот я к чему клоню. Давайте так, у нас все-таки в свое время некоторые так называемые либералы занимались много чем другим. И то, что у нас какое-то количество недовольных людей, просвещенных, и, собственно, а также людей, которые участвуют так или иначе в этой самой войне, не такое огромное количество, все-таки, как мне кажется, да, там речь идет о каких-то я не знаю, 1,5 миллиона задействованных непосредственно, да, за все время, наверное, мне кажется, да, и там какое-то количество людей, опять же, небольшое, которое занимается той же самой гуманитаркой, потому что, насколько я знаю, а я что-то знаю, что собрать лишний броник для тех, кто там воюет, или лишнюю каску, это дело очень-очень-очень сложное. Я думаю, что, конечно, чаще всего речь идет о пофигизме российском, когда человек говорит, что он с краю, а с другой стороны, все-таки я думаю, что либералы тоже что-то сделали. А к национальным активистам в массе часто вопросов нет, но иногда бывает по отдельным персоналем. Поэтому, собственно, могу перейти к новости с видяшкой и новости, собственно, про песню «Я русский», гимн и так далее и тому подобное. Тут, да, ты перейди. Я лишь опять же добавлю, что вчера мы кратко это событие уже обсуждать начали на форуме «Асылташ». В Башкортостане что-то происходило, скажем так. Как минимум... На таких форумах происходят вечеринки, какие-то оргии в палатках. Я, насколько помню, те, кто ездили на такое, то периодически какие-то такие истории приносили, и точно не про гимны и не про песни. Это было раньше. Сейчас, возможно, кстати, у них там строгий запрет. Молодежь, и все приехали, тусуются, да. А провластное мероприятие, это как минимум мы точно можем утверждать. Действительно. У нас закон есть про то, что... Так, у нас нормально все со связью? Про поощрение 16 лет рожать. Если в этом смысле, не знаю, дошло ли это еще до руководства Башкортостана, которое явилось организатором. Мне до сих пор до конца непонятна суть мероприятия, идея организаторов, не суть. Опять-таки, собрались молодые, и там что-то в едином порыве должны были, видимо, делать. Проникаться патриотизмом это точно. Тут, опять же, никаких сомнений. Кто-то не захотел петь «Я русский», что можно в некотором роде понять. А дальше пошла информация, что там, дескать, запрещали петь песни на башкирском языке в принципе. Некоторые это подхватили и стали, конечно же, использовать в политических целях, что понять в некотором роде можно, но с точки зрения попытки докопаться до истины мы должны утверждать, башкирские песни запретить, во-первых, невозможно, во-вторых, судя по всему, полного запрета и не было. Люди пели индивидуально кто-то в группах, и об этом есть соответствующие ролики, которые сейчас мы, я так понимаю, увидим. Но есть опять-таки, не 100% подтвержденная информация, но похожая на правдивую, что был запрет исполнять песни артиста Алтыная Валитова,
известного нашего музыканта, который на фоне баймакских событий был вынужден покинуть родину, но до того, да и сейчас, в общем-то, является узнаваемым среди башкирской молодежи популярным артистом. На его концертах очень много было зрителей обычно, драйва, и люди хором действительно любили петь его песни. И вот то, что его песню могли запретить в какой-то момент во время каких-то, может быть, официальных или полуофициальных мероприятий, вот это, с одной стороны, неудивительно, с другой стороны, конечно, возмутительно. Безусловно, возмутительно, и этот факт говорит о многом. Так или иначе... Давайте так, все-таки попробуем хронологию некую выступить во всей этой истории. Все началось с некого поста одного активиста, который меня задрал уже последние месяцы своими упоминаниями, хейтом и всем остальным, о том, что, мол, вот что мне сильно не понравилось, это, собственно, так, одну секунду буквально, где мой... Мы вчера это обсуждали с нашим нашим пока посмотрим ролик, да, вот если он у нас готов, давайте мы его посмотрим, а дальше давайте ролик, хорошо. Сколько он идет, Наиль? Так, ну и, собственно, смотрите. Все началось с поста, где есть конкретная цитата. Башкирские чиновники решили до такой степени угодить Москве, что исключили башкирский язык из мероприятия. Любые выступления только на русском. Ведущим наказали говорить только на русском. Пригласили выступить скандально известного Тимура Валитова. Гимн включали только на русском. Включали башкирам песню «Я русский» и хотели заставить их петь. Вот такая вот красивая обертка в стиле Владимира Ильича Ленина. А дальше пошли публикации от «Эхо» и «7 на 7», например, об этом писали. Вот. И, собственно, что добавляло «Эхо»? «Эхо» добавляло, что... собственно, получается, организаторы у нас какие-то видео выкладывали, однако в части видео оригинальный звук заменен музыкальной подложкой. Невозможно определить, пели ли на башкирском в момент съемки. Вот такую вот небольшую безалаберность провернули наши СМИ. Вот. И, собственно, я подумал и решил, что почему бы не найти кого-то из участников, и, собственно, пообщался с одной девушкой, которая на условиях анонимности села и рассказала мне, что же, собственно, ужасного на форуме происходило. Во-первых, да, шаман периодически песни играл. Я русский. Периодически даже? Время от времени, да, все-таки форум не один день, наверное, шел, и в целом там периодически орало вот это вот из динамиков, но, естественно, никто петь эту песню не заставлял. Просто был большой плейлист, и включалась в том числе вот эта вот хрень время от времени, потому что, как она пишет, у организаторов был определенный список песен, которые не включали. Вот. И, ей, видимо, показалось, что это ок. Но я думаю, что в целом в России 25-го года это уже шаман, это как здрасте, любое мероприятие должно начинаться с этой песни. Вот. Насчет подложки. Те видео, которые мы сейчас использовали, это были... собственно, личные архивы и видяхи участников, поэтому ни о каком запрете мы говорить не можем. Естественно, ребята там бегают, поют. Вот. Что она в том числе говорит, что она башкирский язык знает плохо,
Вот. Но, тем не менее, на нем разговаривали практически все участники между собой, и она хоть и не была там, я не знаю, погружена, да, хоть и выросла в Башкортостане, но язык знает плохо, но ей, как бы сказать, ей было интересно, и вполне себе это так прикольно выглядело. Собственно, также были хедлайнеры, всякие башкирские исполнители, и тоже там никаких подложек, ничего не было, все танцевали, пели под башкирскую музыку, поэтому тут не принимаю хейт, так скажем, и, собственно, и на костре тоже ребята пели, и тоже никто никому ничего не запрещал, все было вполне мирно, цивильно, по-доброму, и с таким башкирским колоритом. Насчет гимна. Она признается, что да, действительно, история имела место быть, но тут я вспоминаю другое. Руслан, был ли ты когда-нибудь на хоккейных матчах хоккейного клуба «Салават Юлаев»? Конечно, был конечно. У тебя такой опыт. Помнишь ли ты гимн Республики Башкортостан там? Да, на русском языке там. Да, понимаешь, то есть эта история, она как будто подается, как будто это что-то новое и что-то прям невероятное произошло. В какой-то веке башкирский гимн на русском языке, да, исполняли. Но, слушайте, я сколько помню, я этот гимн на русском ты, собственно, всю жизнь не исполнял, потому что был большим поклонником ХК Салават Юлаев в начале нулевых. И, собственно, это, по-моему, тоже не новость, что там уж кто как хочет, пускай так и поет, но были субтитры, и субтитры были на русском, и уже как бы такая история. То есть у нас и на хоккее субтитры на русском, и здесь субтитры на русском, поэтому, опять же, не вижу ничего в этом нового. То есть, может и плохого, но тем не менее. Да, все понятно. То есть, как бы, действительно, это не новость. А с другой стороны, действительно, наверное, у тех, кто хочет спеть на башкирском, должна быть такая возможность, но это уже отдельный разговор, да. То есть, это действительно то, о чем стоило бы говорить. И в этом смысле то, что эту тему подняли, правильно, но тогда нужно ее расширять, слушайте. И на Салават Юлаев тоже. На хоккейный клуб я имею в виду. Так или иначе, опять же, подытожу, хочется сказать, что мне, конечно, не сильно понравилось, когда ребят, которые пришли, собственно, спорить, я понимаю, что там, конечно, была куча ботов, как и, собственно, среди тех, кто пришел в свое время мочить меня, тоже была куча каких-то анонимов непонятных, писавших одно и то же, и мы все знаем, что это как-то все циркулирует, одни боты мочат других, приходит третий, мочат всех. В общем, это все, конечно, поднадоело немножко, но называть молодых ребят, во-первых, выкладывать их фотки в сеть со словами «вот кто писал», во-вторых, этих мальчиков и девочек называть шавками бодрановскими, мне кажется, это перебор. Все-таки, когда мальчикам и девочкам по 19, по 20 лет, как-то можно поискать другие слова. Да, с ними лучше работать, на самом деле. Но это же потенциально, скажем так, сторонники. То, что они сейчас оказались шавками, или как вы там их называете. А кто, кстати, называет так? Тот же самый автор поста. Кстати, тут пишут и справедливо замечают, что у нас нет вообще-то запрета называть имена. Я так понимаю, ты имеешь в виду Руслана Габасова? Я имею в виду, террористы-экстремисты Руслана Габасова, да, это правда. Просто давай называть имя, это важно. Упоминание его в моем лице вызывает еще 50 постов и 50 реакций и дерьма на любой наш пост в аспектах, поэтому мне просто это поднадоело уже. Нет, для объективности мы должны имя называть. При этом давать, как говорится, свой комментарий можно. В общем, я давно являюсь противником любых на этот счет споров. Даже не споров. Споры-то я как раз-таки понимаю и поддерживаю. А срач в худшем виде, какой он происходит, он, мне кажется, должен прекратиться благодаря поиску общих знаменателей. Ладно, это за скобки. Возвращаясь к теме. То же самое, кстати, в принципе, можно сказать. По сути, речь о ком? Речь о молодых башкирских ребятах, буквально, да. Это люди, которые потенциально действительно могут стать сторонниками и адептами, скажем так, важных идей, интересных идей для кого-то. И почему бы с ними не пытаться проводить работу, а действительно не называть всякими нехорошими словами. В этом возрасте еще ничего не решено, ничего не закончено. Конечно, они видят единственный вариант
социальных лифтов, которые есть в этой жизни. Они живут в своей деревне. Как мы уже вчера с вами выясняли, для них выехать куда-то на форум – это большое событие в жизни, раз в год, которое может случиться. А они видят, что единственный вариант куда-то выезжать – это быть рядом с теми, кто поет «Я русский», условно, да. И, в общем-то, все. Как бы вот и вся логика. Ни о чем другом они не знают. Живут под куполом пропаганды. Ну, какие же они шавки там и так далее, и так далее. Вот. Ну, собственно, это дети, еще и родители, которые тоже, конечно, в массе своей тоже кто? Уроженцы Башкортостана и вообще башкиры. Все-таки форум, я так понимаю, имел какой-то определенный национальный подтекст. Поэтому, собственно, опять же, возьмем всех этих участников форума и всех их родственников, которых, я уверен, оскорбило то, что их назвали там шавками. И те, кто пришел, опять же, понятно, не всех участников, но многих. А за тем, что они пришли там что-то доказывать, опять же, комментариев я не видел, просто потому что я заблокирован тоже в этом чате. Но тут вопрос, опять же, как бы сказать, мягкости и хитрости всего происходящего, потому что все-таки тут, опять же, честно и откровенно можно сказать о сторонниках некоторых товарищей, потому что вот, например, сейчас в чат зашел человек и пишет: «Женек, следи за базаром, Рустам, не виляй хвостом, даже перед этим Женьком». Ну вот с такой риторикой очень тяжело наводить какие-то мосты и вообще иметь какой-то диалог. Да, я не Рустам, это, во-первых, а Руслан. Во-вторых, я, используя вашу терминологию, буду продолжать вилять хвостом, потому что я как бы искренне убежден в том, что так или иначе люди должны взаимодействовать, особенно которые по главной идее являются единомышленниками. А главная идея в том, что нынешний режим должен завершиться и как можно скорее. Все остальное – детали, которые можно на самом деле обсуждать и нужно обсуждать между собой, находя общие знаменатели. По ключевым вопросам, по которым есть разногласия, можно споры отложить. Тем более, что сейчас в них никакого смысла нет. Это все виртуальное, знаете ли, гадание на кофейной гуще. Все равно, как говорится, это реализовать ни то, ни другое нельзя. Это невозможно. Поэтому, соответственно, ради достижения общих каких-то результатов можно временно зарывать, как говорится, топор войны между собой. И я продолжу эту позицию отстаивать. Вот. Ну, я Азату буквально на секунду отвечу. На мой взгляд, либерал не должен быть против права нации на самоопределение, если он этого не признает. Он не либерал, он имперец. Давайте так, на две части это разложим. Во-первых, если говорить там, в мою сторону, я не про право нации на самоопределение. Я никогда не говорил, что там Башкортостан какой-то кривой, косой и не может там отсоединиться, и что я не рассматриваю этот вариант, и что я о нем как-то ужасно негативно думаю. Я все-таки там, обращаясь к истории, вижу, что у Руслана Габасова, как у политика, есть определенная форма, которая напоминает для меня Владимира Ильича Ленина. И мне, собственно, это всегда выглядит очень опасно, потому что про Владимира Ильича нужно много чего прочитать, и то, к чему мы в итоге пришли. Ничего хорошим это не закончилось. А во-вторых, насчет либералов и права нации на самоопределение, там входят в конфликт определенные эти, собственно, пункты, где-то права нации на самоопределение, а где-то про границы, суверенность этих границ. В общем, там, на самом деле, черт ногу сломит, и все это писалось победителями там, Второй мировой. В общем, там есть свои нюансы. Вот. Надо ли сейчас их обсуждать? Я думаю, нет. Ну, в общем, собственно... Ну, отрицания как такового нет с твоей стороны этих тезисов, скажем так. Вот это нет, важно, конечно, мне кажется. Я вот. прекрасно вижу все происходящее, и, собственно, и с языком, и не с языком, и с культурой, и со всем остальным. Мы не идиоты. Угу. Это хорошо. Ну, я завершу эту часть, типа шуткой от Алмаса. Он пишет: один либерал был шутом ушел, Жириновский. Только Жириновский не был либералом. То, что в названии его партии было слово «либерально-демократическая партия», это вообще не имело никакого отношения к Жириновскому и его политической платформе. Если оно только Жириновский был либералом по названию. Да, я больше таких партий с названием «либеральный» и не помню в России как-то. Слушай, маленькие карликовые образования бывали там на выборах 90-х годов. Только крупные, да, то есть Союз правых сил,
Крупных нет, конечно. А тут вот большими буквами написано либерально-демократического. В общем, вот, давайте так. В конце, по сути, мы приходим к тому, что по сути-то нет никаких разногласий. По сути, по ключевым вопросам. Есть какие-то странные стилистические разнобои, которые приводят к, значит, посыланию друг друга во все части света. Вот что мы имеем в конечном итоге. А, опять же, суть, главная идея, она у всех примерно плюс-минус одинаковая. Так что вот. Ладно. И вот как раз у нас есть новости еще, а времени совсем немного. Суд в Уфе отказал активистке Рамиле Галим, она же Саитова, в компенсации морального вреда. Вот я ничего, кстати, про эту историю даже и не знал. Оказывается, Саитова подавала иск к военному следственному отделу СКР по Уфимскому гарнизону, собственно, к Следственному комитету, Министерству финансов России, Управлению Федерального казначейства по Башкортостану. Она просила взыскать компенсацию морального вреда в размере 100 тысяч рублей. Значит, дело в том, что в декабре 2023 года Кировский райсуд признал Саитову виновной в призывах к дезертирству и приговорил к 5 годам лишения свободы в колонии общего режима. С тех пор она отбывает данное наказание. Вину она не признала, соответственно, и в апреле 2024 года отправила обращение в управление СКР о якобы неправомерных действиях эксперта ФСБ, проводившей лингвистическую экспертизу ее высказываний в рамках уголовного дела. Галим утверждала, что на момент подачи иска она не получила ответа. В суде в итоге заявили обратное. Уведомление о ходе ее жалобы, оказывается, было направлено в срок, и, в общем, она все врет, решили в суде, и поэтому отказали ей в компенсации морального вреда. Ну, что тут, опять-таки, добавить особо нечего, других новостей нет. Вот, да, говоря именно про персоналии, вот мне, конечно, очень тяжело, мы вчера с Русланом об этом разговаривали, очень тяжело называть ее там полицейчкой, например, вот, и, в принципе, каким-то вменяемым человеком, и вот, собственно говоря, про всю эту национальную движуху, конечно, вот побольше бы людей, опять же, в Башкортостане у нас там девушка по имени Лейла приходила к Руслану поговорить не так давно, журналистка прекрасная, тоже на национальную тему. Мы все знаем многих блогерш замечательных, Гармажапова, классный человек с внятной, не кровожадной какой-то позицией. Вот. А, собственно, Рамиля Саитова, конечно, для меня заполнилась на первом месте не тем, что она там пыталась как-то говорить про дезертирство, да, а все-таки бегством за бедными армянскими девушками, которых она как-то пыталась их спросить, собственно, какого хрена они делают в Башкортостане. Вот как-то вот у меня с этим это ассоциируется, никак я это себе из головы вычленил. Ну, вообще, это противоречит, конечно, логике, даже вот нынешней. Один колонизированный народ в отношении другого колонизированного народа на территории огромной империи пытается предъявить претензии. Это контр и продуктивно, и контрлогично, скажем так. Вообще, в любой стране могут ходить армяне в любых количествах, мне кажется, в принципе. Ну, это да, это уж даже история умалчивает, это отдельно. В общем, все понятно, да, здесь действительно есть сложности, вот. Давайте дальше. У нас мало времени, как ни крути. Понятно, что темы очень сложные. Я хочу обратить внимание на исторически большой материал в нашем замечательном дружественном, скажем так, издании, которое признано в России, разумеется, террористом, экстремистом и так далее, и так далее. Как перенесло рукотворный послевоенный голод население Поволжья и Урала? На всякий случай, если кто не в курсе, опять же, одна из страниц нашей истории, которая также по минимуму изучена. Ну, по крайней мере, в нашей школьной программе об этом вообще не было ни слова. Считалось, что были так называемые тяжелые послевоенные годы, а о том, что был еще один, пусть и непродолжительный, но период реального голода, то об этом история все-таки умалчивала. А об этом, опять-таки, помнили, по крайней мере, мои ныне уже покойные бабушки и дедушки. Речь о том, что сразу после окончания Второй мировой Москва готовилась к началу Третьей мировой, уже за мировое господство, видимо, Соединенными Штатами, ну, не видимо, а точно, и стремилась в кратчайшие сроки восстановить, значит, и армию, и новые вооружения поставить на вооружение. Соответственно, нужны были деньги, и началась вновь продразверстка, фактически, какая была в 18-19 годах.
которая, в свою очередь, привела к голоду 21 года, да, мы об этом знаем, фильм Максима Курникова там и так далее. И вот эти события имели место быть в Поволжье, в частности в Башкортостане, в Татарстане, да и не только, в других соседних областях тоже ситуация была плачевной. Тут подробно можно все это прочитать. Мне кажется, очень важно вот такие вещи постепенно тоже, ну, скажем так, в историческом контексте откладывать в голову. Останавливаться подробно сейчас не будем. Вот. Ты знаешь, насчет голода и вообще времен Иосифа Виссарионовича есть интересные моменты, которые для меня роднят происходящее в стране сейчас и происходящее в стране при его правлении. Дело в том, что как раз-таки в 1945 году, когда наши прекрасные бабушки и дедушки вернулись наконец с фронта, да, и, собственно, война закончилась, то многие считали искренне, что после войны жизнь будет лучше. И не в контексте того, что война закончилась, а по причине того, что вот до войны у нас, да, кольцо врагов, ужас, ненависть. Но ведь мы вот в 1945 году пожали ручки Черчиллю, и у нас же произошла там, господи, на Эльбе вот эта вся история как раз-таки. И теперь-то у нас врагов нет, теперь мы наконец-то заживем, прекратим искать врагов народа в каждом втором подъезде, и все будет хорошо. Собственно, я часто слышу о том, что вот после окончания так называемой СВО в России может наступить некая такая оттепель, как это у нас есть, да, термин, или это какая-то небольшая либеральный поворот, потому что, мол, ну все, ведь это же война, вот война закончилась, и собственно, и ужасы закончились, и нам больше искать пятую колонну в обществе не надо. Ни хрена, естественно, после окончания войны у нас форма усов у товарища Сталина не поменялась, поэтому, собственно, и все вот эти заговорщиков в поиске, и работа НКВД там, да, никуда не делась. Так усилились только, конечно. Да, и вплоть до какого года, да, все это продолжалось, поэтому вот эта аналогия, конечно, она напрашивается, что, как и мне кажется, что с окончанием всей этой истории с Украиной ничего не то, что не закончится, а как будто бы только начнется, вот, потому что пока что того сценария, когда, собственно, Украина так или иначе выйдет победителем каким-то из этой ситуации, для себя, ну, мы прогнозировать не можем. На сегодняшний день как будто бы этих сценариев там минимальная у них вероятность. Вот. Но лишь бы голода не было, это тоже, знаете. Да, тут ведомости напоминают, что тот голод, о котором мы упоминали, был рукотворным, так я о чем и говорю. Просто я не все рассказал, да. СССР изымал зерно у колхозников, именно поэтому колхозники и голодали. Нет никаких противоречий в этом, действительно, и поэтому я призвал читать материал, там все это есть для тех, кто не в курсе. И режим в том числе получал это зерно и деньги для поддержки новых союзников, действительно, да, это страны Восточной Европы, та же самая ГДР, на территории которой мы ныне находимся. Ну хорошо, что теперь-то? Наша республика живет совсем по-другому. И по данным, получается, РБК, я насколько понимаю, согласно исследованию ХХРУ, на который ссылается РБК, Уфа вошла в тройку городов с устойчивыми постоянными зарплатами в России. И, собственно, средняя предлагаемая зарплата выше и чем в Екатеринбурге, и чем в Казани, Краснодаре, Омске, Челябинске. Мы находимся на уверенном третьем месте после Санкт-Петербурга и Москвы. Вот, ни много, ни мало. Понятно, что так. Что у нас тут? Однако, если в столице работодатели полностью удовлетворяют финансовые потребности соискателей, то в Петербурге разрыв составляет 2000 рублей. Вот. А ситуация у нас в Уфе какая? Она прекрасная тоже. У нас получается, по данным этого рейтинга, средняя ожидаемая зарплата, внимание, это очень, мне кажется, интересно, средняя ожидаемая зарплата ниже, чем средняя предлагаемая. То есть человек приходит на Headhunter с мыслями заработать 100 тысяч рублей, ему предлагают 110. Вот такая вот ситуация в Уфе сложилась прекрасная. Вот.
Так, и, собственно, Прекрасно, да. естественно, не могу не сослаться на свой любимый в этом плане телеграм-канал. Я много от кого отписывался из-за фейков, но канал Пульс Уфы радует регулярно. И, собственно, пишут: все-таки наш мэр лучше. Еще чуть-чуть, и мы догоним столицу по зарплате. Все-таки благоустройство парков и улиц города дает свои плоды. В город едут туристы со всего света. Некоторые даже тут работают и учатся, видя, какой высокий уровень зарплат. Собственно, иронию, я думаю, все просекли, да? Угу. Так. Это у нас тут не без провокаторов в чате сегодня, друзья. Ну, как считаете? В общем, пусть будет, да? Для разнообразия. Не тратьте особо сил, мне кажется, в участии в диалоге, в споре. Вот. Ну, в общем, я против цензуры, поэтому пусть будет. Ладно. У нас, значит, после волны критики, как пишут пруфы, Министерство культуры Республики решило оплатить похороны Сулейманова. Дело в том, что Рустем Сулейманов, музыкант-дирижер, скончался накануне в Крыму, насколько я понимаю, в Ялте. И возникла необходимость его транспортировать в Уфу, на родину, для того, чтобы попрощаться и похоронить. И вот возникли понятные сложности с логистикой, с оплатой. В результате министр культуры Амина Шафикова отреагировала таки и поделилась воспоминаниями о совместной работе буквально под руководством Сулейманова. Она была, получается, музыкантом в составе оркестра, которым дирижировал в 2005 году, например, Рустем Сулейманов. Кстати, насколько я помню, мы были с ним знакомы. По-моему, он даже был у нас в эфире на «Эхе Москвы» в Уфе. Совершенно не помню, в связи с чем, но, насколько мне кажется, он какие-то важные вещи про культуру говорил с точки зрения противоречий, конечно же, и недочетов, скажем так, той работы, куда мы движемся. Поэтому пожелаем Царствия Небесного, как говорится, да, и, в общем, найти лучшие из миров. Ну, жаль, вот. Что у нас такие люди, которые... так или иначе, как ты говоришь, там комментировали что-то, выступали и прочее, они в итоге оказываются почему-то в Ялте, да. Это, конечно, не очень каждый раз приятно читать. Угу. Это точно. Так, у меня осталась только пропаганда немножко. У тебя что есть? У меня 0. Ну тогда переходим с удовольствием к пропаганде. Пока мы тут с вами спорим там про башкирский, не башкирский, там русский, не русский, в парке «Патриот» под Уфой начались занятия по программе «Герои Башкортостана». Вот где прогресс, вот где успех. Значит, как сообщает газета «Республика Башкортостан», ветеранов спецоперации поприветствовал и руководитель администрации главы Башкирии Азат Бадранов. О как! Тут на фотографии, я думаю, вы видите, все выстроились в белых рубашечках, буквально кое-что мне это напоминает. Дальше цитата Бадранова, какие они молодцы. Да. Вот. Футболка армии России, все понятно, да. Звездочка сзади. Угу. Бадранов уточнил, что кроме обучения в республике, участники программы также отправятся в соседние регионы, чтобы получить их опыт. Участник федерального проекта «Время героев», руководитель Ассоциации ветеранов СВО Оскар Сиддиков сообщил, что участников программы будут обучать преподаватели БАКСУ и управленцы республики. Он подчеркнул, что главная задача вернувшихся с фронта бойцов – осваивать материал и в дальнейшем применять полученные знания в управленческой команде Башкирии. Мне в этой новости нравится только то, что обрати внимание на фотографию, где выступает Бадранов. И вот обязательно надо было, собственно, на фоне поставить большими буквами написать «Бадранов Азат Шамилевич». То есть, чтобы все знали, что он, сука, Шамилевич, что он... То есть, Ну, это такой вкусовой момент. Вот я всегда был против такого официоза, да, у меня везде написано Женя Коноплин для того, чтобы не было вот этой вот максимальной дистанцированности. Собственно, я много работаю с молодежью, где-то кого-то консультирую, там кем-то управляю, я всегда там прошу, чтобы на «ты» и Женя, для того, чтобы как-то вот мы были ближе, да, а тут человек выступает перед героями, вот чтобы они знали, что он человек серьезный, он вот Шамилевич у нас. Ну, цирк, конечно, цирк. Другое дело, а кто еще перед
перед героями может выступать как не герой, который тоже прошел через горнило, пули летели, но Бадранов он не сдавался, как мы читали в некоторых СМИ, что Азат Бадранов где-то служил, собственно, и в достаточной удаленности от всего происходящего. Как там мультики про Фунтика. Хозяйка, пули свистели над головой, а сапоги у вас над головой не свистели? Кричала там героиня замечательного мультфильма позднесоветского периода. Ой, ну, в общем, вот, время героев таким образом наступает. Наступило уже прям таки. И вот, чтобы наступило быстрее, к сожалению, наши сердобольные граждане, ведомые пропагандой, поступают вот таким образом, как поступила одна пенсионерка. 98-летняя жительница деревни Бишаул-Унгарова Мунагаза Арсланова всегда старается поддержать военнослужащих, пишет Башинформ. И вот она узнала о работе волонтерского штаба «Кармаскалинцы» «Своим». Труженица тыла лично передала руководителю штаба Резиде Ахтямовой 35 тысяч рублей под расписку. Вместе с деньгами пенсионерка передала воинам и кроссовки. Она заверила, что в скором времени вновь постарается собрать помощь для участников спецоперации. Ну, вот такая вот информация, которую решили в Башинформе подать. 98 лет человеку. Ни нормальной медицины, ни нормальных условий. Посмотрите, как бедный человек живет там на фоне. Маленький прямоугольничек. Но все равно можно в целом увидеть, что, конечно, это не та пенсия, которая там в той же Германии, да, у нас здесь наблюдается, когда 90-летний пенсионер ездит не просто на автомобиле, а на кабриолете со своей женщиной, у нее очки солнцезащитные, там чуть ли не сигары. Я таких пенсов видел в Германии достаточно. Бедная женщина, у которой из развлечений остается только телевизор, да, напротив нее, напротив кровати, которой она с утра до ночи сидит, смотрит. Ну а что поделать? Вот такая вот у нас незавидная пенсия, что как бы все, что ей остается, это смотреть телевизор, и, собственно, ну вот она не осталась в стороне, и, собственно, по-своему тоже молодец, потому что большинство людей, в принципе, остаются всегда в стороне. Вот она телевизор смотрит, но вот она решила себя как гражданка проявить. Ну, никто и не объяснил, да, не нашлось ни правнуков, ни внуков, которые бы сели и сказали бабушке, что происходит. Да, к бабушке никаких претензий. Это просто как элемент времени, да, то есть мы должны понимать, что вот это вот происходит, и оно происходит в данном случае искренне со стороны бабушки, по доброте душевной. Она считает, что делает благое дело. В общем, она пережила ту самую войну Великую Отечественную, и, в общем, примерно, наверное, сопоставляет эти события и ставит между ними знак равенства. Какие к ней вопросы, если этот знак равенства ставят даже более, ну скажем, молодые ее соотечественники, наши соотечественники, которые, казалось бы, должны обладать хоть каким-то критическим мышлением. Даже Азат Шамилевич Бадранов. Ну вот, пожалуйста, да. Герой. Собственно, да, у нас тут Котляров Евгений некоторый делал социологию и, собственно, мерил, сколько же человек в эфире. Вот, я так понимаю, что, возможно, это затяжное похмелье какое-то, аж до вторника дошедшее, что он пришел нас как-то уколоть. Ну, это никак. Да, но если есть, да, действительно время, делать нечего, то, пожалуйста, ради бога, упражняйтесь. Вот, у меня, например, лично нет времени заниматься фигней, и даже для интереса посмотреть какого-нибудь блогера, которого мне не нужно смотреть. Мне больше нравится, что такие, как Женечка, не заходят, пишут кучу комментариев, и, собственно, благодаря нему как раз-таки больше людей на эфир заходят. Спасибо вам, Евгений, большое. Точно. А мы закругляемся, друзья. Да, целый час мы в эфире с вами сегодня были. Спасибо вам. Не на все удалось отреагировать в полном объеме и оперативно, но вот довольно-таки насыщенная сегодня у нас тут программа вышла. Так бывает, и это неплохо. Там, кстати, был вопрос, можем ли мы позвать в эфир Рамазана Алпаута, то я отвечаю, конечно, можем. И мне кажется, даже он согласится. Ну, давайте попробуем. Мне тоже, кстати, интересно. Я у него был в гостях в начале прошлого, 24 года. Вот, можем поговорить, да, это любопытно. Вот, ну и все. Будьте здоровы, дорогие друзья. Не забудьте все-таки про лайки. Любые комментарии ценны, даже критические, как мы только что заметили по поводу нашего зрителя по имени Евгений. Вот и все. Увидимся с вами в эфире завтра и хорошего дня. Пока.